Я не хочу показаться меркантильным и человеком, который любит только бабки. Хотя, с другой стороны, да-да-да, все крутится вокруг бабок. Однако, вот я сейчас покажу вам видео, где, ну, вы поймете, кто там подписан. Говорит, я отдыхаю только, когда уезжаю за границу отдыхать. Когда я отдыхаю в Украине, в Украине, ну, я не отдыхаю. Это да его личное право, вопросов нет. Но вопрос, ты там командир, что-то там, что-то там, или комбат, я не разбираюсь, третий штурмовой, и ты ездишь отдыхать за границу. Мне не жалко. Я, допустим, у меня нету бабок ехать за границу. Да, меня никто и не выпустит за границу. Начнем с этого. Ну да ладно, мы не об этом. Все те знакомые, которые у меня есть, мошки, военные, которые на нуле, у них максимум, это неделя, наверное, в полгода, в год поехать в свое родное село. Дальше нельзя. Они не могут поехать за границу отдохнуть. Почему тогда ты ездишь? Больше всех устаешь? Мое личное мнение, я ни к чему не призываю, просто интересно. Чи вы Чем Чи удается комбату третьей штурмовой попасть в отпуск и как-то восстановиться? Да. Вот, когда я еду в отпуск за кордон, То вдається. Коли їду в відпустку по Україні, не вдається. Всі хочуть щось. Е, от єдиний вихід для того, щоб відпочити, особисто для мене, це поїхати за кордон. За кордоном, навіть якщо там телефон не відключати, то все одно от, залишається фактор момент того, що я нічим не можу допомогти, а значить, можна на когось перекласти відповідальність, будучи у відпустці, в Україні ні.